давайте, пацаны. От души, спасибо. Много не купайся, Мишенька. На велике хорошо, поедешь. Хорошо. Я поехал на море, люди. Спасибо вам. Приятного пребывания в Ростове. До встречи. И тебе удачи. Спасибо. Вот так вот он. Прям с фонтана стартанул в Геленджик. Мой поводырь, сотру кеды до дыр, вдохну лениво дым. Ды-ды-ды-дым, ды-ды-дым, ды-ды-ды-дым, ды-ды-дым. Вот здесь, кстати, одно из моих любимых мест, где я сюда приезжал и сочинял тексты. Здесь кайфово вечером. Ростов Папа здесь именно писался. И Ростов. Это мой город. Слышь, это мой город. Мой город. Очертания, пыль, скрытные здания. Как всегда современный, по-античному надменный. Перекресток начал воровства. Он стоит у колыбели кавказского братства. Здесь, где звезды видят после людей. День неона воевал, смерть от теней. Набивая шорох постов, обрывки снов. Свои темные воды катит Дон через годы. Вот социалистическая улица. Это одна из центральных улиц города. Здесь есть индустриальное здание, наверное, какого-то завода. Ростов – город контрастов. Я сейчас вам покажу, что еще здесь есть на этой улице. За мной. Это средневековый хутор. Это древнее казачье поселение, которое прямо в Ростове до сих пор сохранилось. Там еще есть первородные казачки, наверное. Им по 170 лет. Бошки почем? А ну-ка дай позырить, ща на пробу возьмем. За полтину пакет, за пятнарик штакет. Бошек нет, бошек нет, бошек нет. Отличное место. В самом центре Ростова вот такой вот старый хуторок. Здесь очень капитальные строения. Лет даже не знаю поскольку. И столько же еще простоят, ничего здесь не изменится много лет. Как поется? Все четыре колеса, эх, тачанка, ростовчанка, все четыре колеса. Вот она, тачанка, ростовчанка. Давай, залази. Всем было веселее. Паца, шибись, скорее отсюда вот бежи. Хотя не, постой, обожи, обожи. По кирпичам вон написано 1864 год. И фамилия кирпичника. Бубаев. Да. Вот и считайте, сколько им лет. Идем. Спасибо. До свидания. Нет, спасибо. Ростов, получивший неформальный титул папа. Величавый Ростов-папа, ворота Кавказа, лона дикого. Не куски босяцкие, вот, конечно. Так, мы на левом берегу, казачий хутор. Вот такой вот шампур. Я думаю, на компанию в самый раз. Блин, офигенное мясо, конечно. Вот такое на вкус, рекомендую попробовать всем. Город согретый верой серых псов. Каждый день поддерживает тонус. Столь беспощадно мудрый, сурово романтичный образ. Без слов, безусловно, таков. Город согретый верой серых псов. Серия лиц ложных амбиций. В небе вечность, стая птиц рисует бесконечность. Суета, как бриз, здесь останется навсегда. Несмотря на времена, отпечаток рисковых идей. Плюс стратегия ставок определяют результат. Личный навык, страх приносит крах. План берет большой размах, но исчезает на глазах. Жребий брошен, слишком высока цена. И осторожно.